Сегодня в холле драматического театра стартовал прием анкет от желающих служить в новой полиции Мариуполя. Свою заявку можно оставить также онлайн на сайте Министерства внутренних дел Украины. Скажите, пожалуйста, почему вы сюда пришли? Здравствуйте. Ну, хотелось бы попробовать поступить в новую полицию. Очень много ожиданий, очень много всего хочется. Хочется воплотить свои амбиции, которые когда-то не воплотились. На юрфак я когда-то не поступила, поэтому решила попробовать сейчас, надеюсь, получится. Я Я сотрудник пока ищу милиции. Я еще милиции. милиции. А вы будете подавать заявки на суд в полиции? Конечно, обязательно. Богато с противниками милиции хочет прийти в полицию? Конечно, очень много сотрудников, у которых опыт работы даже больше 10-15 лет, и они хотят продолжать работать на благо общества. Ми набираємо 480 людей. Це люди, які будуть працювати в патрульній поліції. Я хочу сказати, що це останнє місце, в якому ми відкриваємо Поліцію і все ще існує міліція через два тижні, вже два дні вже не буде такого гравних міліції. Ми всі будемо вже називати це поліцією, буде передостатися цього особового складу. Тому я сподіваюся, що всі ті і працівники міліції, і патрульно-постової служби, і ДІ, які є в нашому місті, теж прийдуть до нас, будуть здавати анкети. І я дуже сподіваюся на молодь, яка все ж таки захоче дійсно взяти участь в тому, що змінити країну. что входит в обязанности полицейского? В обязанность полиции входят все обязанности, которые раньше представляли ГАИ и дорожневая патрульная служба, ДПС. То есть вот это все мы как бы оформляем, ДТП, правонарушение, Выезжаем на кражи, грабежи, открываем по горячим следам. То есть все, что есть, помогаем людям. Вот от того, чтобы бабушку перевести через пешеходный переход через дорогу и кошку снять с дерева. То есть все, с чем люди обращаются, все делаем.